нам на утренний рассол прибыл английский посол. А у нас из развлечений нянька с бубном, да козел. Собирайся, братец, в путь, да артистов нам добудь, Лепса, Гришу, Альбелана, аль еще кого-нибудь. Не смогешь, кого винить, я должен тебя казнить. Государственное дело, ты улавливаешь нить? Нечто я да не пойму, при моем-то приуму, чай не лаптем щи хлебаю, соображаю, что к чему. Получается на мне вся политика в стране, не добуду я артистов, беспременно быть в войне. А слово царя тверже сухаря, пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куда деваться? Надо, Федя. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. И нашел артистов в клубе, нет, не роту, целый взвод. Царь с послом уж сидят за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна да нянька. Вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюкву? С кожурою, али без? Yes. Вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином, али без? Yes. Вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят дамы? В панталонах, али без? Yes. Постеснялся хоть послаб, ай, совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорят, все одно сведет на баб. И опять свою дуду сдам в тюрьму, имей в виду. Я ж не просто балаболю, я ж политику веду. Девка нынче подросла, отоща, как пол весла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу клушу за посла. Коли ты в России власть, так и правь России всласть. А в любовь мою не суйся, и в судьбу мою не власть. В доме этих этажей по 100 штук на этаже. Мне от их одеколон аж не дышится уже. Сыс, дуреха, замолчи. Тесто место у печи. Ты иди в свою светлицу и сольфеджио учи. Коль любовь и вправду злая, так полюбишь и послай. Заодно и я налажу все торговые дела. Yes, yes. На утро Федот у царевых ворот пришел на прием, и артисты прием. Стоит, улыбается, стража не пугается. Ты вчера спросил артистов, ну так вот тебе 300. Ты бумажки не совай, ты показывай давай. Приветствуем Куликову Анну из 6-го отряда с песней «Моя Россия».